универсальная подставка для стиральной машины или для холодильника. Вот такая она. Тут колесики крутятся. Здесь колесики фиксируются. Вот такие специальные зажимы есть. Она регулируется в сложенном виде 45 сантиметров. Вот так вот. Если разложить, вот здесь такие крутушечки. Вот так. Становится 65. Точно так же и вот эти раздвигаются тоже. То есть 65 на 65 получается. Либо 45 на 45, либо ну, вот в этом диапазоне можно регулировать. Спасибо за внимание. Покупайте.